16 часа будильник звонит, звонит и говорит вам о том, что наконец-то давайте включайте, подключайтесь к нам, у нас смарт-технологии. Умные, невероятно интересные включайте люди, стартаперы. Могут. А еще новости, а еще новости из Сани. Так, вот, окуляры, да. за которых можно керувать роботами, не только. О чем хотят читать киевляне, мы узнаем об этом прямо на улицах нашего города. Також, как украинский молодой журнал подкорит читачей в США, то Немечине, про это будем спілкуватися с Светланой, она уже у студии, тоже продолжаем наше развеселое спілкування. Світлана Ращенко, головний редактор журналу Крафт. Це нове друковане видання об'ємом 150 сторінок про відомих українців, стиль фуд одяг. арт. в кінці квітня вийшов перший випуск журналу. Так, рассказывай, в чем киллер фича твоего журнала? Что-то есть в нем особенное, что отличает его от подобного продукта? Ну, наверное, первое это бумага. То есть это не глянец, как у всех остальных журналов. Это вот такая плотно офсетная бумага. Она часто используется при печати книг. Вот. Она дает такой свой особенность, особенность. Текстурно такая. Да, да. И как бы с фотографиями она так немножко играет по-своему. Uh -huh. У а нас фотографии Дурачика тоже бывают. у нас где-то 50 процентов наполнения этой фотографии 50 процентов это текстовое наполнение очень много фотографий сделано на пленку потому что сейчас так сказать это возвращается в моду и мы решили что надо брать и оно очень круто выглядит именно на такой бумаге ты мне нравится сколько процент журнал занимает реклама? Э, в этом номере ноль. Ноль. Вау! А вообще планируете э, сотрудничать с рекламодателями? Да? Э, да, но если это будет, э, как бы, так сказать, вписываться в концепт? Угу. На самом деле, мы сейчас пойдем на улицы нашего города для того, чтобы узнать и вообще, каку, что любят, э, предпочитают, чем интересуются наши дорогие жители города. Вот. Послушаем, что они отвечают. Скажи, пожалуйста, какие журналы читаешь, с промыванием? Дизайн это «Декор». Про моду, про красу пізнавальні. Ну більш такі інформаційні. Про музику. Про оформлення квартир, ну, помі... приміщень. Про спорт, про реп. А чи чули про проект такий журнал? Крафт? Ні, ні. Не відповім на це питання. Тафт, е, ну, можливо, і чула, але зараз ну, не згадаю. А може уявити, просто нафантазувати, що там можуть публікувати у такому журналі? Новинки, якісь розробки, не маю навіть уявлено. Про навколишнє, якесь середовище. Розкажи, будь ласка, от ви ж в США і Германії також випускаєтесь? Uh, это... Ближайшие планы. Это на украинскую аудиторию, или ты хочешь действительно достукаться до местных аборигенов? Знаете, мне иногда кажется, что они даже больше хотят это читать узнать, чем э, украинцы, к сожалению. Mm -hmm. yeah. То, есть они интересуются нашей культурой. Да, так? А хотят... контент тот самый, что и у нас в Украине выдается? Да. да, да. Просто Звичайно, цікаво. переведенный, да? Ну, там немножко адаптированный, как бы без ню... тех нюансов, которые только, допустим, mm -hmm. доступны для украинцев. Вот, Ну, как бы да, mm -hmm. контент будет не особо будет отличаться. А сколько будет коштовать, и сколько я требую выкласти гривен для того, чтобы придбать журнал? Но в Украине до 150 гривен. Он mm -hmm. стоит? Да. Mm -hmm. Планируешь ли сотрудничество с известными журналистами, если это будет не только в стране, а в нашей продаваться? Um. Да, у нас уже там заготовлены некоторые ситуации, ага. некоторые небольшие проектики в рамках журнала. Угу. Это все будет для второго номера, который выйдет в середине лета в июле месяце. Вот, и там уже будет много знакомых известных журналистских угу. личностей. А что до вашего бизнеса, это конечно, такие особенности его разглядается. Ну, например, как герои статьи. А, в Украине есть люди, которые уже популярны, достаточно популярны, о них писали уже неоднократно, много где, а, и ну как бы Пані, що їм потрібна доповнітельна е, інформація о них, но все-таки ми разыскиваем тих людей, які интересны, але ще не настільки похуєні. О, це надзвичайно Класс. цікаво. Добре, а як ви будете відбирати майбутніх зірок, тобто талановитих музикантів або ж стартаперів, Знову ж таки, як ви будете робити цей неймовірний кастинг? Просто за знайомствами це ж у вас така тусовка. Тобто ви о, цей хлопець не знайомий, треба друкувати, тому що кльоти написав. Як ви робите цей кастинг? Ну, якщо чесно, признаться, то от перше. Номер это ну практически все наши знакомые. Они а -а -а. очень э, талантливые классные ребята, э, но это пока наши знакомые. А -а -а. Во втором номере знакомых не будет. Какие стартапы на твой взгляд сейчас максимально актуальны? Вот, например, для твоего выдания Что ты на какие стартапы акцентуешь наибольшую увагу? Ну знаете. Э, э, Наверное, меньше пускай одежду делают, потому что очень много, очень много. Да, да. Uh, пускай, больше, пускай люди делают больше чего-то инновационного. Да. Вот недавно мне написал uh, молодой человек со Львова, он сделал невероятно классную лампу. Очень круто, что Украина развивается, uh -huh. что каждый день открывается пять новых З. Вот. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Пускай они, они как бы не так часто открываются, пускай они лучше делают это более качественно. качественно да. Наскільки мы сегодня богато вас про стартапы, я хочу звернутися саме до вас, молодые стартаперы. Увага максимально, потому что розшукуються. Перспективные стартапы бери участь у IDX, Реєструйся на IDX Нескафе.ком.уа и позмагайся за 100 тысяч гривен стартового капитала для своего проекта, ведь Нескафе Триводному. Свет, спасибо тебе большое, мы действительно были вдохновлены тем, что украинское творение, оно выйдет на передовую, мы уверены на 100%, процентов, потому что арт-тусовка у нас сильнейшая, и мы желаем Крафту удачи. Приходите к следующими наизвестями, Будем ваты. Ну что, ровно через час мы продолжаем вас вдохновлять. У нас есть множество всего интересного. Окуляры, например? дополненной реальности от Microsoft. Это первый лот. Почему а в мультиках Pixar и Disney встречается постоянно одна и та же комбинация цифр? Необычный эксперимент, когда женщина-фотограф перевтеливается у женщину разных человеки. А еще у нас есть один вопрос. Несложный, незамысловатый совершенно для самых внимательных зрителей. У нас есть множество подарков и будет еще два победителя, если правильно Ответьте на вопрос викторины. Все это ровно через час. Просто подключайтесь к нам в 4.